У вас сильные боли при ходьбе, ощущение скованности, ощущение отечности, у вас щелчки, скрипы в суставах, ну и так далее. Все это сигналы того, что в вашем организме не хватает питательных веществ для суставов. Также, скорее всего, вы пьете очень мало воды, и вы никогда не делали очищение организма. Научно доказано, что недостаток витаминов и минералов в организме способствует возникновению и развитию различных заболеваний. Неправильное питание, плохая экология, нехватка витаминов и антиоксидантов приводит к печальным последствиям, хроническим болезням всех систем организма, в том числе к артритам, артрозам, остеохондрозам и прочим проблемам с суставами. Более 70% всех недуг – это эхо нашего легкомысленного отношения к выбору пищи. Поэтому, кому из вас интересно, как запустить процесс восстановления суставов без уколов, таблеток и без операций, самым экологичным образом используя для всего организма, пишите в комментариях слово «хочу», а лучше сразу пишите мне в личные сообщения в Instagram или WhatsApp.